Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем выживать. Я назвал свою сборку «Выживание бомжа в лесу». Ну почему в лесу? Потому что я создал мир. Так, в первую очередь мы должны добыть дерево. Да ведь? Да. Ребята, это мой первый влог про Майнкрафт. Ну, второй. Потому что там я уже 4 видосика запилил про этих. Как это называется? Симулятор автомобиля 2. Ну, сейчас, в общем-то, уже будет немножко получше. Признаю, эта игра устарела, но ютуберы другие делают. Вот я на ютубе так полазил, тоже захотелось. Так, тогда мы сейчас добудем этот шахту, наверное, найдем где-нибудь, пещеру. Блин, порталом мы с вами еще сделаем что-нибудь. Точно уж не знаю, но да, сделаем. Бах, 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 бах. Ребята, ошибки забуксовал в курите. Надо добыть один, потом, может быть, собачку сделаю, да, и перемолоть его тоже надо вкрасить. Ладно. Так, делаем сейчас находить шахту. Дальше найдем шахту. Вот. Вот тут эта вот доска, она не очень такая. Ну, она белая, красивая, но мне не очень. Если меня тупит Майнкрафт, то можете вообще не делать никакого. Лайки. Буду думать, найду когда-нибудь и найду. Ребята! Есть! Да, уже есть железо. Надо досок сейчас много мне добыть. Чтобы потом уже это сделать. Ну ладно, тогда я начну ломать блоки. Настройки. Фух, ребята, вот я их и добыл. Вот, целых 3 стака. Реально, я уже задолбался их искать. Что там у нас? Если я прыгну, то тут я сдохну. А так... Прыгам. Бах. Yes. Такой, типа, этот, такой... Сейчас кое-что сделаю. Настройки. Ребята. Просто. Да, ребята. Вот сейчас. Мне нравится играть в Майнкрафт. Конечно, тут не очень много ресурсов. Кстати, кто не гнет, ставьте лайки, потому что
Нюкем сериал вот этот вот прикольный, где они там Жигули, там, а вот отец одиночка. Вот. Надеюсь, что вот кто видел егошный клип про Жигули, там настолько народа, а вот это просто, не знаю, лайк. Что тогда? Добудем этот, добудем камень, потом вверх поднимемся, там что-нибудь потом замутим. Без железа я никуда не уйду. Может, найду тут этих... Как вам объяснить-то? Алмазу, тут что-нибудь такое очень ценное. Так, ребят, сейчас я отопну. Блин, я ее, наверное, сейчас отключу. Чтобы она не мешалась. Так, ребята. Мне сейчас нужна кирка. Кирка мы тогда делаем. Так, палки. Так, это тогда мы делаем сюда, это тогда мы делаем так. Потом это мы делаем так, теперь это мы делаем так, теперь это мы делаем так. Капец. Ребята, извините, я немножко на паузу поставил. Так. Начинаем делать вот этот вот. Ля-ля-ля. Да, ребята, это просто капец. Добывать дерево это лучше, чем камень, потому что камень деревянный. В следующих стримах у меня этого не повторится. А что такое? Почему? Ребята, меня то с сервера кто-нибудь выкинет, то еще что. Меня вот задолбали они. Меня все вот просто выкидывают со серверов. Оф. В общем, не важно. Сейчас подумаем. Пауза. Ребята, ну на этом тогда будет ролик, наверное, и заканчиваться. Всем пока, не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. Всем пока-пока.